Честно говоря, это видео я не особо хотел записывать. Ну, я имею в виду, у меня не было прям такого плана. Только вскользь сказал там про детские садики. И вот один из зрителей несколько раз меня даже об этом просил. Ну, отказать я ему не могу. Поэтому давайте просто немножко прогуляемся. И я скажу, буду говорить только о своих личных впечатлениях об эстонских садиках. Эстонских, я имею в виду, которые находятся в Эстонии, через которые мы сами как бы прошли. Кто не знает, я скажу, что на данный момент, на 2023 год, имеется несколько типов детских садов. Я имею в виду, которые разделены по типу преподаваемого языка. Русские языки, русские детские садики с погружением и эстонские детские садики. Также в каких-то садиках могут быть совмещены, то есть имеются русские группы с погружением и, соответственно, с эстонским языком. Вот, собственно говоря, наш садик, в который мы ходили. Да, это такой небольшой спойлер называется. Он Кихну Ластаает. Кихну остров такой есть. А здесь находится другой садик, в котором мы хотели давно еще, когда еще старший ребенок был картышом, там ей было 3-4 годика, планировали туда пойти. Это в Вормсе. Тоже, по-моему, такой садик. Тоже такой остров есть, да. Мы ходили, собственно говоря, вот в этот садик. Старший ребенок у нас ходил. Ну, мы, на самом деле, немножко побоялись отдавать ее в группу, где оба воспитателя говорят по-эстонски. Поэтому мы отдали вот именно, решили потестить эту систему погружения. То есть один воспитатель был эстонец, эстонка, Урве ее зовут. Сейчас, по-моему, она уже здесь не работает. А вторая воспитательница русская, Наталья. Все было замечательно. У нас вообще никаких претензий. Все отлично было. Поэтому мы приняли решение отдать ребенка второго ребенка уже, да, младшенького нашего, соответственно, туда. И решили отдать в группу только с эстонским языком. То есть никто там не говорит по-русски. Хоть даже если вся группа будет русскоязычных детей, мы отдали туда. Ну, как я уже сказал до того, теперь мы туда больше не ходим. Почему? Кто знает меня лично, тот прекрасно знает, насколько трепетно и щепетильно я отношусь к педагогической системе. Не в плане требований завышенных, нет, вот вы должны там то-то, то-то, то-то. А что я довольно могу, так скажем, триггериться по поводу всяких сборов, ругани, родительских чатиков и всего такого. Так вот, что я хочу вам сказать. Я хочу вам сказать, давайте сейчас перейду дорогу, чтобы тут не смущать. А то такой дядька с бородой тут стоит, с камерой. Вот будем отсюда, наверное, вещать. Так вот, и что я хотел сказать. К нашему удивлению, не прошло и пары месяцев, как у нас возникли первые проблемы в эстонской группе в саду Кихну. А именно, ну не взятки, конечно же, но вот эти вот сдачи денег по 20, по 30 евро, по 40 евро на подарки. И вот эти манипуляции, личные письма по поводу того, что нужно... Вы же должны понимать, что это же ваш ребенок. Эти беседы, которые проводит именно воспитатель или воспитатель от лица родительского комитета. Вот по поводу воспитателя от лица родительского комитета, это вот у наших знакомых, с которыми мы как раз познакомились вот в этом садике, из родителей, которые тоже приехали из России, из Калининграда они приехали. Вот к ним обращался воспитатель от лица родительского комитета. Вы представляете? Уведомляем вас, ну, там по-эстонски, что ваш ребенок вы не сдали деньги, 30 евро на то, на сё,
на подарки учителям и все такое. Типа, просим вас связаться с таким-то родителем или просто отправить деньги на этот вот счет. Вы представляете? Как бы, ну окей, ну это как бы дело каждого. Я никогда не думал, что в Эстонии может быть что-то подобное. Мы вообще так надеялись, что здесь как бы все эти процессы ну, просто сведены к минимуму. И когда мы спрашивали у департамента образования, нет, мы ничего там не говорили, что собирают деньги, разумеется, а спрашивали, достаточно ли финансирования в эстонских садах. Они говорят, абсолютно, все, там даже специальный куратор с нами связывался и все такое. Вот. А потом, когда пошел второй, третий раз, я имею в виду, беседы стали продолжаться, более такие настойчивые, вот именно такие манипулятивные, но в плане, опять же, повторюсь, это же ваш ребенок, вы же должны там как бы задуматься о его будущем, типа. Мы просто взяли и пошли к директору, не со скандалом, чтобы вы там не подумали, что мы там эти квирулянты, ну, то есть кто жалуется, да, просто прояснить ситуацию, как бы это нормальная практика, что, как бы, может быть, финансирования действительно не хватает, может, нужны какие-то эти самые, может, как-то запрос нужен в департамент образования, а они, потому что последнее их сообщение было, что нужно скинуться, по-моему, там в районе 100 евро на какую-то кухню, что они там с детьми что-то готовят, и вот они подумали, что нужно скинуться 100 евро с каждого на какую-то там кухню, вы представляете? Вот, поэтому абсолютно без скандалов, он там ребенка кто-то толкнул, воспитателя нет, поэтому нами было принято решение забрать заявление и уйти восвояси. Соседний садик в Вормсе. В этот садик ходили как раз наши знакомые с Калининграда до как раз садика вот Кихно. Они жили здесь недалеко в Пирита, ну, то есть, грубо говоря, там чуть-чуть, ну, кто здесь живет, тот прекрасно знает, о чем я. Так вот, у них была ситуация, ну, и с поборами, да, но и с немножко другой, с другим аспектом деятельности взаимодействия педагогов и детей, а это именно потрепывание, ругань. Здесь я лично, конечно, сам не видел этого всего, но вот они видели, как один из воспитателей, и видели их ребенка, кстати говоря, девочку, сколько ей, получается, уже 4-й год идет, воспитательница вот в этом детском садике тряханула вот так рукой, что у нее повязка на руке порвалась. Также они видели лично, как они ругали прям очень так жестко детей в этом садике. Они пошли тоже, конечно же, уже именно жаловаться директору. И как вы думаете, что директор сказал? Правильно, директор сказал, этого не может быть. Как бы это, знаете, как вот в психологии, когда я работал в психбольнице, когда проблемная ситуация, когда тебя прижимают к стенке, у тебя только два пути. Как говорится, повинную голову меч не сечет, то есть просто лучше признаться во всем и сказать, да, мы примем все меры. Это же не так сложно. Мы примем все меры, мы обязательно все. Я вам даже там позвоню там, и так далее. Все, мы там разберемся. И второе, идти в отказ до конца. Вот этот директор решила пойти до конца. Нет, нет и нет. Ну, в какой-то степени, как бы, и хорошо для нее, потому что наши знакомые не стали развивать эту ситуацию. Но зная эту систему изнутри, так как я сам работал в системе образования, пусть и в российском, но тем не менее, я уверен, что директор провела беседу с педагогом, и она теперь будет фильтровать свой базар и вообще думать, что делает. Вот. Поэтому давайте пойдем дальше. Сейчас, я думаю, мы с вами прервемся и пойдем куда? Сядем на автобус на 31-й, да, и доедем до наших лосночей. Вообще вот по поводу, ну не поборов, а скидывания, ладно, да, скидывание на то на сё, это должно быть сугубо индивидуальным и личным. И так должно оставаться.
кто может сдавать, кто не может сдавать. В нашей школе, в эстонской, например, ученица на себя взяла эту обязанность, так скажем. Если она собирает нам, мы можем поехать туда-то, туда-то, нам нужно хотя бы человек 10 набрать. Вот недавно они набрали 10 человек. Все, говорит, все, не едем. Все, и вопрос решен. Тем временем мой автобус приходит. Так, но я решил выйти здесь пораньше, потому что здесь находится 2 других детских садика. Наверное, близко мы не будем подходить, потому что я хотел сказать, что вот как раз проходя мимо одного из них, по-моему, там Вирби улица, мы видели, как тоже там воспитатели кричали на детей. Не все, как видишь ли, футболисты. Если тебе не понравилось канадская, вот. Честно говоря, у меня такой небольшой флешбэк был, потому что здесь часто гуляют ребята с диагнозами, ну, вот, с умственной отсталостью, там, синдромом Дауна и так далее. Вот, просто я вспомнил, что когда по выходным я подрабатывал воспитателем в психбольнице, тоже так в город выходишь с ребятами, там, магазин, там, ты же должен как бы прививать им навыки вот именно самообслуживания, как с деньгами обращаться, потому что это очень важно для них, особенно для тех, кто хочет выйти из той среды. Ну ладно, сегодня разговор не об этом, а по поводу поборов, да. Одно дело вот эти вот скидывания на что-то, другое дело поборы. Вот, к сожалению, мы уже покинули изначально нашу дислокацию. Сейчас мы уже где-то на расстоянии 2 километров, но там находились несколько, плеяда детских садиков таких. Вот у меня коллега с моей работы, он рассказывал, что не у него лично, конечно, а вот какой-то из знакомый. Давайте даже так начнем, что это не будет большим секретом, что в Эстонии, так же, как и, например, в России, существуют очереди в детский садик. То есть ребенок родился, и он уже стоит в очереди в какой-то детский сад, определенный, выбранный, да. Так вот, очереди эти бывают довольно большие. Например, там в Пире-то есть вообще ультра навороченный садик, там вообще, наверное, хрен попадешь. Потому что, кстати, тоже надо было, наверное, про это тоже сказать. Хотя я уже говорю, что у нас там знакомые, которые в Пире-то тоже живут. У них там и регистрация, все как положено. И садик просто крутецкий. А в него не попасть, потому что там в открытую говорится, что вот в Вимсе вообще, считай, садов нету. Поэтому, грубо говоря, место ваше заняли вот жители Вимсе, что вообще не является Таллином. Вот. Так вот, очереди в детских садиках, что вот этот знакомый с работы говорил, что вот его знакомый решил обойти эту очередь и пришел в детский садик беседовать с завучем. И завуч сказала, что, пожалуйста, мы можем вас принять без очереди, но в таком случае вот у нас есть кабинет, который нужно покрасить. Если вы его покрасите, то все, мы вам место типа обеспечиваем. Такие вот пироги. Сейчас прохожу мимо русской гимназии. Они тут вляпались недавно в такую историю, что, ну, вы знаете же, Эстония, IT-страна, поставили турникеты, а детям забыли сказать или как-то недостаточно напомнили. 1500 человек зимой стояли на входе. Кто-то после физкультуры или как-то так, что забыл, что надо как-то приложить, или оставил билетик и стоял на улице. Вот она так выглядит. У нас там тоже знакомые учатся, про которую мы тоже сейчас поговорим. Мы как раз идем к тому детскому садику, где у них младший ребенок посещает детский садик. Так вот, ну вот, собственно говоря, здесь мы с вами уже были. Тут вот находится библиотека, всякие кружки по интересам. Библиотека, я же сказал, да, с PlayStation. Также тут можно посадить цветочки. А вот здесь находится детский садик, в котором произошла очень такая довольно типичная история для, скорее, отечественной в плане российской системы образования. Но нисколько я не ожидал, что
услышу нечто подобное в столице европейского государства. Мы общаемся вот с семьей, которая живут недалеко от нас. У них есть маленький ребенок, ровесник нашего коротыша. И она, чтобы вы понимали, эта девочка, она такая экстравертированная, экстраверт, понимаете, да? И экстраверт в группе, особенно такой, такой хороший экстраверт, довольно, как сказать, доставляет определенные проблемы воспитателям, как бы. Ну, опять же, в кавычках проблемы, потому что, когда ты учишься на педагога, ты должен, как сказать, да, именно эти все проблемы решать, если они возникают. Но они решили их по-своему. А как? Начали жаловаться матери. Вот ваш ребенок такой-такой, он мешает, она ничего не ест вообще, это просто какой-то ужас. И на их счастье мама, она как бы такая тревожная сама, начала очень сильно за счет этого переживать. И благодаря тому, что она тревожная, она дошла до нас. И я у дома ей объясняю, что это все нормально, не конец света, ну не кушает ничего страшного. Главное там, их там не обвинять, что типа это вы там не кормите ее просто и все такое. Вот. И чтобы не вдаваясь в такие вот длительные подробности, скажу, что закончилось все тем, что воспитатель, который работает на группе, ляпнула, что нам кажется, что у вашего ребенка аутизм. Представляете? Когда я работал в психиатрической клинике, больнице, там есть такое явление, давайте назовем это так, как ятрогения. То есть, когда оно, как правило, не как правило, в основном встречается в рамках именно медицины. То есть, когда не особо компетентный специалист ляпнет, например, что-то, у вас там, например, там капельное сердце, что не значит ничего смертельного, просто особенность такая организма, ну, скажем это так. А психическое состояние человека, которому это было сказано, только ухудшается. И этот некомпетентный человек, некомпетентный специалист не может нормально все это объяснить, понимаете? Вот. И тут то же самое. Ляпнула, и все, у мамы большие переживания, и все такое. Вот. И это все было из-за того, что ребенок экстравертированный, то есть довольно активный. Вот. Можно там говорить, там, ладно, о синдроме там, дефицита внимания. Кто не знает, это не значит, что у ребенка там дефицит внимания со стороны родителя, а просто дефицит внимания как психического процесса. То есть он не может внимательно что-либо одно делать. То есть тут родители ни при чем. Вот. Но закончилось все хорошо, потому что как бы никто не исключал там тот же самый кризис там 3 лет и все такое, плюс индивидуальные особенности детей. Поэтому все на самом деле закончилось хорошо. Ребенок продолжает ходить в ту же группу. Вот. А воспитательница, кстати, потом ушла. И потом директор только сказала, что у нее не было вообще никакого педагогического образования. Поэтому будьте внимательны, что вам говорят. Будьте критичны, как я всегда это говорю. Потому что ту же самую ятрогению никто не отменял, к сожалению. Разнял девочек. В какой-то степени миссия вдвойне сегодня выполнена. Так вот, а что до нас? До нас. Мы, естественно, встали в очередь. Другой детский садик, он здесь находится. Я вообще сейчас проходил мимо другого. Там стоял, говорил, потом посмотрел, что это совсем другой садик. Понял, что он в другой стороне. Рядом со школой нашей дочери. Вот там школа находится, а вот этот, собственно, садик. Мы, кстати, не сразу встали после того, как мы забрали документы с другого садика. А спустя даже, наверное, месяц-два, просто как по приколу. Точнее, не по приколу, а потому что вот это вот наша знакомая из... Давайте вот здесь пройдем лучше.
знакомый из Калининграда говорит, что здесь в Лосновяе есть как бы центр развития, частный детский сад, соседнее здание от этого, но и там находится в этом частном детском саду как бы группа Монтессори, которую можно посещать бесплатно абсолютно. Ну, то есть частные детские садики, они же довольно дорогие, в районе там 500 где-то евро. Часть этой суммы компенсируется, конечно же, городом, но тем не менее. А вот в эту группу Монтессори можно ходить бесплатно. Естественно, не каждый день, а два раза в неделю можно ходить на полный день с питанием. Все как вы любите. Вот, но там одно единственное условие было, когда мы туда пришли. Собственно говоря, вот мы и сейчас туда пришли. Вот это розовое здание обшарпанное, это и есть вот этот вот тоже центр развития, в котором вот этот центр Монтессори находится. И у них единственное условие то, чтобы вы стояли в очереди в любой детский садик. То есть это такая мера помощи мамам, кто не может с ребенком сидеть как бы все дни в неделю. Ну, хоть какая-то, конечно же, не все дни в неделю можно ребенка отдавать. Но, тем не менее, это good. И мы, конечно же, туда пошли. Записали нас прямо в этом центре. Вот там вход находится. Вон, ну, мы, наверное, сейчас туда не будем за калитку заходить. Просто, чтобы вы понимали, о чем я говорю. Что вот он так и находится. Вон там, где граффити. И вон там Монтессори табличка есть. Вот. Ходили мы туда ровно 2 раза. Сразу поняли, что к чему. По поводу самой системы Монтессори я еще могу целый час говорить. Мое отношение к этому всему. Поэтому это, наверное, вообще где-то за кадром останется. Не буду даже говорить. Вот. Но мои оправдания ожидались в плане этой системы. Но помимо этого, также нам не повезло с воспитателем, который также кричал и довольно грубо с детьми разговаривал. И мы, собственно, на 3-й раз, когда должны были пойти, просто позвонили директору, сказали, что вот такая вот у нас ситуация сложилась с воспитателем. Нет, мы даже не говорили, мы просто сказали, что хотим забрать тоже документы оттуда. На что надо стало долго говорить, а почему? Давайте, может быть, я знаю, о какой проблеме, с какой проблемой вы столкнулись. Ну, мы так намекнули. Она сказала, все, я поняла, да, про кого вы даже говорите. Она вообще-то, женщина-воспитатель уже уходит через неделю. Вот. И нам вот недавно пришло письмо, буквально, может, в начале мая, может, пару недель назад, о том, что нам довольно-таки быстро присвоили место в детском садике Рукилиль. Вот он как находится, выглядит, находится недалеко от школы, полностью отремонтированный. Ну, разумеется, это еще ничего не значит, но хочу сказать, что посмотрим, чего я и вам желаю, в плане ко всему относиться критически, не критично, а критически. Если кто-то что-то вам говорит, намекает, не только по поводу детей, а вообще в жизни, это вовсе не значит, что все так и есть. Любой психолог вам скажет, поклонник Сигизмунда Шлема Фройда, о том, что мы — это наше желание, то есть человек, когда что-то говорит про другого, он в первую очередь видит свои недостатки. Это так, на будущее, мало ли. Ну, вдруг кто-то не знал. Поэтому такие дела. Рассказал я вам про свой субъективный опыт. Поэтому уж, пожалуйста, учтите это, когда будете складывать свое собственное впечатление по данному вопросу. Очевидно то, что я уверен в том, что если садик русскоговорящий,
на данный момент, хоть скоро эта вся история поменяется, то это не значит, что там вот как бы присутствует все то, за что мы так любим в кавычках отечественную педагогическую систему. Но тем не менее что-то подобное присутствует. И как мы поняли, мы лично, я имею в виду, нечто подобное присуще и в эстонских садиках, ну, в плане с эстонским языком обучения. Таким образом, откланиваюсь. Спасибо еще разок за прогулку. Увидимся с вами совсем скоро. Гештальт наконец-то наш закрыт с вами. Можно идти домой. Всем пока.